Боже, жма, И у тебя холодильник, ты можешь поставить его с тобой, можешь поставить сюда. в Машине есть холодильник, значит, здесь оставить ставишь, не попал? Она держит температуру, если ты хочешь положить уже пару бутылок в ура. Далее, да, ты будешь, она будет целым джой. Ярмен. вы уже больше месяца работаете на алтарских засадах, так? Третий месяц, положите, я цей в Российской Федерации. А когда начался Майдан, то я переехал сюда, в Киев, и помог украинцам. А откуда у вас такая пошла инициатива, чтобы переехать сюда? Ой, инициатива инициатива пішла, что, во-первых, у меня семья в Украине живет, и я давно тут живу. Вот. Я люблю эту страну. Вот. Я хочу, чтобы здесь был порядок. Вот. А для того, чтобы делать порядок, надо сначала разобраться внутри себя и потом делать так, чтобы наше будущее, будущее наших детей было свободно и демократично. А швидку вот э, вам вы купили, да, чи вам подарували? Нет, эту швидку купили э, Небайдужі люди, о, бо стара вже не годне було. Ну, Тоді хазяїн забрав його, а нам привезли це нові ще е, люди, купили ще дві е, швидкої машини. Вона наступної неділі буде тут вже. У нас будуть три бригади, які будуть працювати швидше і будуть постійно знаходити на е, передоволі. А от я бачу у вас вишиванка, тобто ви себе більше. Кем вы чувствуете? Я себя чувствую украинцем. Ну, я, я сам верминин, но о, долгий час уже э, живу на Украине. Более 35 лет живу на Украине, так что я уже знаю все про Украину и уважаю свою страну. Вот, поэтому я ношу украинскую, то есть все украинское. Вот, потому что Потому что я обожаю это ну, Потому что я горжусь этими прапорами. Потому что я их вешаю там, где не висят. Вот. Я даже крашу те названия городов, где то есть, на, накрашено разными цветами, то я крашу сине желтым цветом, чтобы, чтобы привлечь э, ту население, которое думает, что Новорусь для них будет что-то делать, то это все обман, это все заблуждение, которое зомбированные люди с понятия, что на Украине будет э, плохо, придут бендеровцы, вот. пускай они сначала почитают историю Бендера, вот, и тогда сделают себе выводы. Это те глупые люди, которые, то есть, не зная ничего, занимаются ничем, все время смотрели на чужие руки, или воровали, или, или убивали, вот, а теперь сейчас они воюют, то есть, с собственным народом, вот. думая то, что Русь придет и им всем будет на хлеб э, черную икру намазывать. Это все, это все неправильно. Вот вы с ними больше приходится вам общаться. Как они отреагировали? Как они были под оккупацией и после освобождения? Что изменилось? Конечно, вот я, когда вот заезжали, после того, первый день мы были славянские, вот мы общались с людьми, у них еще в глазах такой радости не было все, то есть на нас смотрели как оккупантов, как бандеровцев, так и называли что то есть мы ну, во всем виноваты что вот, обстреливали вот, а потихоньку, потихоньку когда то есть э, власти наши то есть и президент и премьер министр и министр э, внутренних дел вот, авакова арсен борисович вот, он часто сюда приезжает и часто то есть общается с людьми то есть узнавая то есть их проблемы вот. Это потихоньку то есть, решается. Люди уже по-другому смотрят на нас, то есть у них глаза счастья, радости, и все, все, все говорят, что спасибо, что вы нас освободили, спасибо, что вы пришли, мы вас долго ждали, потому что мы знали, что у нас с ними будущее нету. Вот. Ни ДНРовцев, ни лнр то есть у них будущее нету. Это, формира... Это какая-то формировка э, уродов бандитов. Вот так можно назвать, что они уроды. Я еще раз говорю, то что они думают, что они что-то правильно делают, это неправильно. Вот они просто хотят, то есть расколоть, то есть Украину. даже вот после них, когда они уходят или бегут как крысы, они после себя оставляют столько экономических проблем, вот что нам придется это все восстанавливать. Вот они взрывают мосты, они взрывают дома, они взрывают школы, детсад. Вот. Зачем это делать? Ты же не с этим изданий воюешь или с детьми воюешь. Если ты воюешь, ты воюешь с военными, а не с каким-то то есть учреждением, которое то есть, должно быть этой история. Вы же ничего не строили, а сейчас все разрушаете. То есть это на самом деле так что они ведут обстрел и по жилым кварталам Так, так. То есть они это все, то есть открыто все делают или там тихорят делают для чего, что то есть делать так, чтобы типа украинская армия, то есть обстреливает мирных населения, вот, мирных людей, вот они все это на видео снимают, переодеваются в украинскую форму, там э, все символика украинский начинает, то есть, пальбу. Вот, это неоднократно, то есть, было то есть, замечено, и, то есть, я думаю, что э, народ, который, то есть, находится там, где сейчас обстрелили, э, боевые действия идут, то есть, они понимают, что... Это не украинская армия, это не нацгвардия, это не наше спецподразделение. Это те выродки, которые то есть, хотят унести то есть, такой колоссальный ущерб для Украины, вот, чтобы э, Украина то есть, стала на колени. Но они ошибаются. Украина никогда на колени не встава, и вставать не собирается. Вот, потому что здесь люди все патриоты. Вот, я еще раз говорю, что дух украинский не сломать никому даже я скажу открыто Путину, если ты шизофреник, вот, ты можешь идти лечиться или застрелиться. Вот. Но для тебя пуля жалко. Тебе народ потом вот так будет растерзать, вот, что тебе мало не покажется. Когда ты сдохнешь, скажи, чтобы твою могилу вот, в таком месте спрятали и залили бетоном, вот, чтобы не взорвали его, а то тебя раздерзут, когда ты еще будешь сдохшим. Я вам очень дякую за такую позицию.